Я просто смотрю свет и как снимать потом. Ход черных. Если так, то так. И вот мат. И единственный вариант это есть ферзем слона. Потому что если походить вот так, то король уходит лучше всего сюда. Я долго думал, куда из этих трех. Понял, что сюда лучше всего отойти. И все. И теперь сколько ни шахуй, просто закрываешься. И... Знаешь, что из этой позиции у меня есть... Вот если я здесь стою, я просто не здесь стою. Но вот такой есть очень хороший. А, да. Но ферзь стоял здесь. Поэтому... Да, если сюда, то закрывается и есть нельзя сразу мат. Доброе утро, ребята. Представляете, сегодня 2 сентября. И вот такой снежок. Изморозь. Вот видите, беленькая. И на траве. Вот трава, видите, вот. О, вообще лист замерз. На грунту мороз был. Вот это да. То есть написано было, что +5 ночью. И так же было вчера. Но, может быть, меньше. Я утром вышла тоже. Сейчас вот 8 часов утра. И такой вот снежок. Вот это да. Холодина какая была. И прям было в доме холодно даже. Вон, видите, вся трава в изморози. И резкое похолодание. 26 градусов было ночью еще недавно. И вдруг минусовка. Это я такой костер зажгал. Ребята, такое небо голубое, солнышко, чудо-чудо чудное. Но я вам покажу. Смотрите, оказывается, не только на грунтах, а вот лед. Видите? Даже здесь. Смотрите. Какая красная лиса гигантская. Там был рубероид. Не знаю, что там под этим рубероидом было. И он загорелся. Какие-то пенопласты. Но я думаю, что на улице-то ничего хорошего-то не было как раз. Это старый рубероид был. Он и горит. В том числе. И там всякий мусор какой-то. Полиэтилен я вижу. Да, ну и пламя еще черное так. Я, знаете, как-то жгла перину. Еле сожгла. Ну и всякие еще мусор, отходы. Ничего не горело, хотя и пластик был, и все. А тут вот явно все сухое. Вон трава горит. Ну, я думаю, что она остановится, прогорит немножко. Вот там что это такое. Вы знаете, ребята, меня укусило 2 клеща. Значит, в воскресенье вечером, когда Успенский пост заканчивался, в спину, вот сюда как раз, иду, боже, что-то торчит. Смотрели клещ, достали его. А утром встаю на ноге, вот там. Тоже, это я уже сама достала, там был самец, он маленький, сам быстро отвалился, чуть веткой его покрутила и сразу отвалился практически. Вот это да, вот это костер. Боже, хорошо, снизу никаких деревянных построек нету. Ой, вот это я не хочу. Это просто загорелось. Вот это я бы не хотела, чтобы горело. Ну уже все, горит. Не, ну вдруг что-то надо будет сжигать, он очень хорошо горит. Пока достаточно. Это сидеть удобно, эта штука. И, короче говоря, я позвонила в травмпункт. Мне сказали, я потом посмотрела, это по американскому стилю, одномоментно выпить доксициклин 200 миллиграмм, 200 единиц. Ну, я посмотрела по европейским стандартам. У нас 5-7 дней нужно этот доксициклин пить, по 2 ампулы в день. Я пью по европейским стандартам. Это мне так кажется надежнее. Потому что все-таки материки-то разные. Ой, какое пламя. А, все равно горит эта штука. Ладно, пусть сгорает. Пусть горит. Ох, сейчас пламя. Да, ну, так вот получилось, что у нас все попалось. Я не думала, что такой большой костер разгорится. Потому что дождь был, изморозь сегодня с утра. Но все-таки этот дождь был не такой большой и все сухое. Несколько недель не было дождя. И, видимо, все-таки все сухое, и что-то еще такое помогло гореть. Что там еще? Ну, реально, я уже отошла к калитке, потому что, не дай бог, взорвется там что-то, я не знаю, что там.
так сильно горит. Ну, рубероид, но под рубероидом еще что-то. И такой черный дым. И хорошо, что сейчас ветерок. Некоторые люди, вот знаете, жара 31 градус, ветра нету. И они дымовухи разводят, тоже что-то сжигают. Вот это да. Ребята, все-таки я думаю, там мусор просто был, потому что это место у нас, мы сюда мусор скидываем обычно. То есть единственное, что вот этот вот пластиковый, на чем мы сидим, обычно он попал. Ну, ладно, у нас еще там есть несколько. Брала бересту, и тут 3 ящерицы было. А я думала, это какие-то эти проволоки лежат. Это какая-то вообще даже не убегает почему-то. Маленькая, что ли. Он вообще не боится. Обычно они сразу убегают куда-нибудь. Голенькая совсем. Сегодня хочу впервые электрокосилкой попробовать, как он называется, триммером косить. Сейчас уже подсохло, и трава. Мокрую траву нельзя косить, не рекомендуется. У меня такое ощущение, что они только родились, но что они тогда такие большие, еле-еле ползают. Это так и замерла. Не знаю. Холодно. А, они замерзли ночью. Понятно. Поэтому они такие медленные. Так, ну вот такое пепелище у нас. Можно, конечно, вот здесь вот что-то, тут какая-то мусорка тоже отсюда покидать. Так, ребята, сегодня у меня будет премьера моего электрокошения триммером с леской. Уже покосила частично и где-то минут 15 прокосила, дала отдохнуть, почистила. И сейчас продолжим. Классно. Вот так вот нагрузочка на мышцы. День начался сегодня в 5 утра. И уже много чего как-то сделано. Но в основном готовим еду сейчас. Доброе утро всем! В нашем домике, который рядом с лесом. Что у нас сегодня на обед? Я-то уже позавтракала, рис с кофе. А это у нас для тех, кто хочет мясо. И капуста со специями. Тушится. Вот так из банки варенья достаем. 3-литровая, слушайте, неудобно, 3-литровые банки. С утра приходил уже черный котик, которого мы подкармливаем немножко с таким давно когда-то в боях разодранном ушке. Вот такой он грустный приходит, грустный. Он пытается к нам, ему холодно, конечно, уже здесь. Он пытается к нам сюда войти, в наш коридор. Но чужой кот, во-первых, кто-то переживать будет, наверное. Вот явно, потому что он не все время, он периодически исчезает, во-первых, уезжает, я думаю. То есть он, вот сколько мы здесь находимся, месяц уже, ровно месяц сегодня, он первый раз пришел вот неделю, наверное, назад. То есть он явно куда-то уезжает. Охота за кузнечиком. Он нас видит. О, прям на нас смотрит. Сейчас максимально попробую. Ну-ка, не реагирует. Вот он, видите, да? Вот. Он почему-то на камеру не реагирует, потому что не излучает инфракрасное тепло. И он не реагирует. Так.
прыгни. Сейчас я на него нападу камерой. Вообще, о, наконец-то среагировал. Получается, видите, сено-солома. Это кроты. Вот здесь вот наработали колдобины. Вот сено-солома, вот как настоящая. По-настоящему обычно, видите, собирают сено для коров. Пахнет, пахнет. Чудо просто. Просто чудо. Пахнет, вот знаете, как в авинах, как раньше, когда сено было. Настоящее сено. А солома из более жесткой травы, такой большой, желтый. Теперь можно гулять по участку, доходить до смородины, а то было вообще не пролезть. А это войлочная вишня, которую мы не застали. Не знаю, был ли урожай или нет. Так, вот солнышко у нас там светит. Встало. А мне тут еще вот столько всего мыть и перемывать. Самовар вот такой у нас есть классный, электросамовар. Надеюсь, что он работает. Замяла сразу, как будто она не живая. Меня так клещ обманул. Я его ниткой вытащила и положила на подоконник. Он сделал вид, что он вообще дохлый-придохлый. А он уполз потом в комнате у нас. Но я прочитала, что клещи, они поэтому и не живут рядом с нами, потому что им нужна влага, а они через несколько часов в квартире, если нет влаги, они просто высыхают. Это меня утешило. Так, вот середина все-таки не созрела. Вот так. Вкусненький. И режу яблоки на сушку, на варенье. Такие яблочки классненькие, вообще супер, большие. Белый налив под БГ. Ребята, живем в окружении кротов, гусениц, кузнечиков, змей, мышей, т.д. и т.д. Видите, какая гусеница ползет. Красивая, космическая гусеница. Ракушка, вернее, улитка. И вот столько муравьев. Ну, здесь еще яйца были. Как-то тронули. Сейчас они убрали, я смотрю, эти яйца. И жуки еще вот такие лазят. Клещ. Смотрите, ищет место, где ему укусить меня. Настоящий клещ. Это вот сейчас я из-под яблони была. Так, надо его срочно. Ой, цепляется так. И маленький такой. 20 инфекций содержит укус этого клеща, но у нас иммунитет есть от очень многого, и поэтому то, что даже если укусит, то, что мы заболеем, это не факт. 1,2% всего заболевают людей. Из там в России, из там 500 000 укушенных, из тех, что поступает информация о них. Интересно, откуда он у меня сейчас приперся. Вот это да. Я вот тут сижу. Хорошо, что я его увидела. Такой малюсенький. Вообще. Учитывая, что меня уже 2 клеща укусило разных. Какой маленький. Я вот и не подумала, что это клещ, понимаете? Но я как раз недавно... Вот и гусеница тут подо мной сидит. Вон. Но я как раз недавно... все эти отсмотрела видео, фотки с ними. Вот они такие маленькие. Это самец, скорее всего, 1-2 миллиметра он. Самка где-то 0,5 сантиметров. Побольше. Вот это да.
Вот это да, сидишь, а по тебе клещи. Вы знаете, это год к клещу, потому что ни разу, никогда здесь, мы здесь жили, я каждый день гуляла в лесу, много-много часов, и никогда не видела никаких клещей на себе, а тут прям вот обалдеть. Начинается осенняя красота. Сегодня уже где-то 4 сентября, мы тут уже месяц находимся. Смотрите, боже, как меня это всегда радует. Смотрите, какая красотень. Чудо, чудо. Супер, и там свисает. И дорога такая в солнечных пятнах. О, обожаю. Сегодня с утра пасмурно было, но сейчас все равно солнышко разошлось. Алёша здесь есть? Я не вижу через стекло. Здесь, да. Ага. Лёш, я это самое хотела сказать, что я совсем не разбираюсь в электрике. Я поменяла батарейки, и фонарик перестал работать. Можно я к вам подойду с этим маленьким? Полярность. Нет. Он тоже всё. разбирает. Там, как я поняла, я открутила там штучку, и там проводок оторванный. Но куда его прикреплять, я не знаю. Совсем. Ну, принесите, посмотрю. Сейчас можно принести? Да, можно. Ага, хорошо, спасибо. Так, ну вот и смотрите, у нас фонарик. Сейчас проводок вот отцепился. Леша у нас мастер известный в поломке, сказали. Это Владимир Михайлович сказал. Титков. Не знаете? А, ну да, да. Так, ребята, видите, фонарик работает. Работает фонарик, сделал Леша. Спасибо ему огромное. Я ему варенье свое, которое вчера делала, такой микс сделала. Желтая алыча, красная алыча, слива фиолетовая, черноплодка и яблоки. Обалденно вкусно. А смотрите, сколько здесь ос, ребята. Вот они, чем питаются. Вот видите? И вот их сколько тут. Такой вот куст. А там тучка, я смотрю, идет синяя, фиолетовая. Да. Там вдали как раз вот летят, ну, большие такие хищные птицы, может быть, соколы. Вот они каждое утро курируют здесь пространство, а потом их не видно. Они прям пролетают здесь над домом. В этом месте поражает тишина и какое-то безветрие. Поскольку мы живем рядом с заливом и громадной рекой, все время ветры. И большое озеро гигантское там рядом, холодное. И там постоянно какие-то ветры. Надо их собирать, делать варенье. Не успеваю. Такая вот яблоня. Солнце сегодня светит тоже. Ночь была теплая, 16 градусов. Хорошо. Смотрите, красота какая, фиолетовым становится. Уехали, начало сентября. Вообще как-то так тихо-тихо. Не отход черных.
лесной дороге скоростью Икс идет дурачок. С неба звездочки падают, как гордые ангелы, в башке играет гаражный рок. Исходных данных не хватает, автостопа тоже нет, значит города Б не достичь.